Всем привет! Такая вот приорка по мотору. Ну, человек, как обычно, купил автомобиль недавно. Вот. Ну, 80% таких либо после ремонта приезжают. Вот. Остальные 20 это вот владельцы, при которых автомобиль себя и чувствовал и нормально, и ненормально, и ремонтировался, и не ремонтировался, то есть всю историю знают. Этот конкретный мотор кушает масло. В ходе диагностики выяснили низкую компрессию. По цилиндрам получается хон местами есть, местами нет, местами зеркало, местами задиры. Масложор присутствует. Вот, но тут есть явные признаки того, что мотор чинился. И вот они, получается, давление масла вроде в норме, а гидрики звенят, что на холодную, что на горячую. И предположение у меня, что силиконовый герметик этому способствует. Ну, это мы при разборке все увидим. Далее, вот такая история у нас с ремнем. Как она доехала, хер ее знает. Такие ремни руками рвутся. Тут у нас все в масле, что тоже влияет на расход масла. Ну, там не видно, все тоже в масле. Вот, будем решать. Так, ну, смотрим. Получается, бля. Ну, значит, не смотрим. Бежит, в общем, передний сальник, задний сальник, поддон бежит, масло жрет. Вот. Приколов много. Антифриз еще уходит, как выяснилось. Подтеков нету. Коробка бежит. Вот такой вот автомобиль в ремонте. Так, отдельного внимания заслуживает шестерня распредвала впускного. То есть это не сколы, это вмятыши. То есть ее когда-то таким способом пытались снять. Вот, пожалуйста. Еще один момент хотелось бы отметить, что на ремне еще просвечивает маркировка. То есть зубья не сильно-то изношены, но уже трещины, конечно, но это из-за масла. Вот, то есть рекомендовать хотелось бы, чтобы люди заморачивались заранее, если увидели со стороны ремня ГРМ течи масла, то вот это к такому приводит. Предполагаю, что его можно порвать одной рукой. Потом. Так. Похоже, что бежит снизу, потому что по сальникам вроде относительно сухо. Ну, сейчас все увидим. Так. Ну, вот ремонт. Масляный канал просто заклеен. Герметик в плите. Тоже герметик. Везде силиконовый герметик. Абсолютно везде. Я уже думал, масляные каналы хоть проклеили. Но нет. Все проклеено на силикон. Вот у меня ноготь вминается, а сальник вообще нет.
Снаружи выглядит как будто не очень старый, а по факту говно старое. Ну, просто сухой, как капец. Что-то я давно таких не видел. Огромная просьба всем начинающим или заканчивающим мотористам. Не ставьте вы силиконовый герметик. Вы посмотрите, что это такое. Это же вообще привет. И все масляные каналы заколочены им. То есть вот он заходит туда. Это сейчас уже, конечно, плиту снял, немножко почистил. Ну вот он. Все, нету масляного канала. С каким-то чудом, может, пробивалось туда масло. Со Святым Духом там. Еще с чем. Вот это все в итоге в маслоприемнике, который я показывал раньше. Это в лучшем случае. А в худшем где-нибудь в масляном канале сжираются распредвалы и так далее. Но с другой стороны, распредвалы тут не пострадали из-за отсутствия масла в каналах. Из-за того, что герметика этого было нанесено невероятное количество, и плита просто не обжимала распредвалы. То есть масло-то к ним поступало через щели, через все, откуда колотит, оттуда и поступало. То есть вот мы смотрим, постели-то не сильно собранные. Нету явного прям износа. Но так или иначе будем точить постели. Сейчас увезу на шлифовку полчасика, и плита будет на соточек 10 пониже. Так, пару слов о проточке постелей. Так, тут у нас резьбы нет, оказалось. Тут у нас резьбы нет, оказалось. Везде в остальных местах есть резьба. Придется 2 болта новые делать. Так, что хотел сказать про проточку. Мне некоторые звонят, интересуются проточкой постелей на шестнарях вазовских. Вот. И очень удивляются ценнику. Типа говорят, блядь, как она? Развертка-то стоит как это, как проточка. Так вот, не покупайте такие развертки, которые стоят как проточка. Ее не хватит и на один раз. Вот это стоит 14 тысяч рублей. Ну, я в одном и том же месте покупаю. Ее хватает раза на 4. Она очень твердая. Прямо хорошо каленая эти ножи. Вот. А та, что за 6 тысяч рублей, я тоже один раз купил. Она, то есть у нее все, она перестает быть острой, только начинает заходить. Она ничего не протачивает. После нее зажимает распредвалы. А это тоже нехорошо. Очень нехорошо. Ну, и постели развернет потом, блядь, и распредвалы также. Так что вот, умникам, которые все-таки думают, что так дорого, сообщаю, 14 тысяч рублей хватает на 3 раза. Вот. А помимо этого, верхнюю плиту, ой, блядь, нижнюю плоскость надо шлифовать. Верхнюю плиту надо шлифовать по плоскости. И, ну, это, конечно, другой момент, что резьбы может не хватить. Надо все понимать прекрасно. Люди почему-то, вот эти вот ребята, которые думают, что сейчас он купит и все проточит, они как-то, что он там точить-то собрался, если уже раздолбило, а он шлифовать не собирался даже. Вот. То есть развертка будет меньше, чем отверстие. Это как-то бессмысленно. Ну вот, сейчас развернем постели.
принципе, можно будет ставить клапаны, гидрики, доставить башку на место. Так, итак, добрались до головки. Плита выровнена, но старые царапки, конечно, остались. Ниже ее шлифовать нельзя, потому что резьбы не хватит, чтобы притянуть верхнюю плиту, а ее тоже шлифовать отвез. Так, масложор у нас был и посюда. И посюда. Просто нету. Так. Седла проточены в 3 угла. Выпуск весь очищен от нагара. Ну, это сейчас помоем. Головка шлифована. Продолжаем эпопею. Смотрим маслоприемник. Я такую тему впервые вообще вижу. Потом поршни, ну естественно 124 на 126 моторе. Ну вот это, конечно, вообще привет. Гидрики у него побрякивали. Ну там в масляных каналах наверняка тоже и герметики, вся фигня. А герметик силиконовый. Так, вроде больше ничего критичного не вижу. Ну это, конечно, да. К сожалению, не удалось заснять финал ремонта. Но результатом все довольны. Общая стоимость составила 60 тысяч рублей. Общая, это вместе со всеми запчастями и так далее. В 60 тысяч рублей у нас входила замена всех прокладок, всех сальников, замена поршневых колец, вкладышей, что коренных, что шатунных, замена маслоприемника, замена, естественно, прокладок, там, ну, прокладки я уже упомянул, полный ремонт головки блока с расточкой постели и распредвалов. Вот. Ну и в принципе все. Клиент доволен, а это лучший результат для меня.